Вот так, крути. О, молодец какой. Разбирай. А любую, какая тебе нравится? Мне нравится зеленая. Вот здесь везде мы открутили болтики, да? Да. Вот здесь везде открутили болтики. Где? Да вот везде. Открутили, теперь вот крышечка снимается. Вот. Видали, какой тут механизм? Здесь. Красивенький, да? Да. Вот там ручки. Сейчас мы еще посмотрим. Смотри. У меня 100. Ну, какой приборчик. У меня 100, мам. У меня Вот так. Опа! Смотри-ка, Дима. Ничего себе, а! Какая красотища, да? тут жидяка какая-то. Да, вон, смотри. Ой, И можно мне помочь? только аккуратнее. Ой, какая штука. Видали? Вот тут как торчит. Да? Да. А тут? Вот, Дима. Вот, видишь? Да? Вот это вот медь. Вот это? Да, да, медь. Я не вижу ничего. Ну, сейчас там вот так посмотрим. А я вижу. Вот еще что-то интересное. А это что? А это что? Я боюсь, что этот камень бы как бы не пришиб пока. Мгм.
пружиночка сбоку. Вот, возьми вот эту пружиночку. Не ломай, оно все раскручивается. болтики. Все раскручивается. Нет, мне нужна отвертка крестообразная. Вижу болтик. Там, наверное, еще болтики Нет, есть. там есть, я же ее снимала. Ой, Ничего. Возьму. вытащи. Вытаскивать не буду, я не знаю. Ты еще ее держишь? Ага, ее еще держит вот этот план. Подойди, у тебя придет.
Ага.